Всем привет! Меня зовут Саша. И сегодня произошло что-то ужасное. И я потерял свой канал. Да-да, это серьезно. Я потерял свой канал, все свои видосы. Я потерял всю свою. Так что я теперь... Я... У меня теперь новый аккаунт. И у меня теперь новый... У меня теперь новый... От, коротше, це нове все. І в мене тепер новий канал. Так що. Ну, коротше, такі справи, тому що. Напевно, тому що я не знаю, чому мене заблокували. Я не знаю, тому що якось мене забанили. Якийсь бан або взломали хтось. Я не знаю. Ну да. Дуже погано. Якось погано це вийшло і. Угу. Yes. Дуже якось помагано. Ну. Ну, все можна відновити. Що ж не тільки. Я все можу відновити. Можу такий скін купити. Да. это было дуже сумно. Так что... Що... Да. Да, короче, это было сумно. И для кого, кто не понимает на мою мову, то есть... Для всех людей, кто не понимает мою мову, то будь ласка. Hello everybody. I today I lost my account and uh, and I got no channel. So this is my new channel and uh, I don't know. They just banned my channel and uh, something. I don't know why. Maybe it's from some reasons. I don't know. I don't. I'm not really sure. Ну, короче, как-то так. М -м -м, и так вот как-то так выглядит. Это было очень плохо. И... Ну, короче, это все вот так выглядело. Это, если что, не настоящий что не думайте. Так что не думайте, что это я настоящий. Ну, это просто на Где можно затестить все. И право Стас хочет забанить его. Ну, я не думаю его забанить. Когда же новый скин на траку будет? Кстати, уже новый уже новое обновление драку вышло, то есть у него уже теперь гиперзаряд есть в два раза больше. Наконец-то. И Кит гиперзаряд, но кита, у Кита вообще как-то плохо. О, я выберу этого серого кота, он мне очень нравится. И говорят, что это это Никита. Тут уже Кардалиус есть. Короче, Кардалиус у меня теперь на заставке такой есть. Ну, не на заставке моего телефона, но вот здесь Корделюс такой поворачивается и... Кто хочет меня найти, вот... Хочу свою ID поменять. Ну, Фрейзи или 195. Ну, вот такой, Кристиан Роналду, Кирр Севен, Вот это я, вот это я, если кто хочет со мной поиграть. Смотрит на меня. Это все выглядит вот так вот. Опа. Новый скинчик. Прикупаем, покупаем, покупаем. Юху! Новый скинчик. Наш... Ну, і сьогодні будет... У мене сьогодні буде таке відео. У мене буде таке відео сьогодні, то тобто. есть... всі. Відео як... Вовк. Ну, не цей скін я хотіла. главное важно все равно у меня гемов полно так что не, не нужно там паниковать Ой. так как скин поменять Ой, игра забагалась опа кнест опа вот этот может Вот это на скин может. Ну. Я куплю скин меха. Ну, пусть будет. Пусть будет, если я захочу просто... крутая заставка когда ты убиваешь это очень круто выглядит но я хочу вот это я могу потратить все гемы просто до нуля просто до нуля до нуля гемы до нуля Угу. Все нормально ли ну, он теперь? Опа, спайк. Я выберу вот этого. Ну, не очень нравится, но... Какой же мне выбрать на спайка? Простой. Ну нет. Давай вот этот, давай. Ну, нравится, нравится просто. Нормальный скинчик просто такой. Ну, вот такая история. У меня забл... и канал, и мой отправленный канала. Мой YouTube канала. Я как убит, ну, с моей стороны, но... Если что, я сказал свой ID. Если что, я сказал свой ID не в настоящем Браво а в Браво бравостасе... Наус забрал, вот. Видите, у меня 5 рекорд сезона вот этих. Это на Браво, вот, на Браво. И сейчас я покажу, и сейчас вам покажу. Вот, Наус Connect. Наус. Потому что это Наус Браво. Я сейчас покажу свои настоящие Браво Там все, покажу-то расскажу. А вы не забудьте поставить лайки, подписаться на меня и... Ну, вы, -то... вы не забудьте подписаться на меня, поставить лайки, колокольчики поставить и... И все это. Но свой аккаунт я уже покажу в наступному видео. Так что всем пока-пока.